Поставьте лайк и подпишитесь на канал, если вам понравится мой контент. Откуда а будете? Uh, в Новгородской области, Какая область? Новгородская. А, Новгород, я понял. Ну я из Донецкой области, город Краматорск. Uh, yeah. Что обсуждаете? <laughs> я говорю, пока ничего ни с кем не обсуждал. Новгород. Вам в Новгород прилетали, прилетали какие-то дроны? Ну в область. У. У вас там нету НПЗ? Нет, нет. А в соседней области прилетали? Тоже не прилетало. Ну, а, то есть вот это все, что показывают там в российские, ну, граждане Российской Федерации, это все врань... Нет, а почему? В Крым прилетало, показывали, Краснодарский край. Так. И, по-моему. Почему? Потом... У вас же есть в Новгородской области город Сальцы есть, да. Ну, вот я вижу, был прилет по военному аэродрому там. А что вы говорите, что не прилетало? Ну, не знаю, я не слышал нигде, что. Может быть, я просто так может углубленно не интересуюсь. А -а -а. Как вы, не-не-не, да. просто не интересуюсь. Говорят, что там дроны летают. В Краснодарском крае я знаю, что очень хорошо они все время летают. Что-то там они все время вза... Там, видимо, много чего есть, да. Краснодарском крае, ну, не знаю, МПЗ там не так много, а, может, какие-нибудь там... Ну, знаете, э, дроны-то могут летать везде, только смотря где он падает. Их могут, могут быть и тысячи, но если они в лес все упадут, смысла от этого не будет. Не, понимаешь, я не говорю о том, что там попадало что-то там в леса или нет, я говорю вот о том, слышали ли вы, что там прилетало там в МПЗ или в аэродромы. Ну, я вижу в интернете, что есть такая информация. Бывает, может быть, там, один-два дома, там, где-то что-то может и Понятно. Как относитесь вот к этой войне? Ну, такое немного двоякое, конечно, мнение. Почему? Ну, война, в любом случае, первое мне это плохо, да, она не должна быть, потому что... Ну, с другой стороны, да, есть какие-то геополитические моменты, которые надо решать. Либо Мирным путем, либо военным путем. Ну, вы поддерживаете вот это то, что сейчас происходит. Как говорится, спецоперацию вы поддерживаете. Сейчас, да. А что именно поддерживаете? Ну, если бы, как бы он сказал, спецоперация. Как бы все это началось задолго до спецоперации. Задолго, да, там, 22 го года. Это еще началось. И я думаю, что если бы Россия, конечно, не вмешалась бы и не вступила бы, ну, были бы последствия, может быть, намного хуже для самой Российской Федерации. Что вы имеете в виду? Ну, вы тоже знаете: нельзя ли так говорить, что там Украина, там были такие белые пушистые, сажали картошку, вдруг и стало Россия напала на них. Но вы сами понимаете, что это бред. такого не было. Ну, так расскажите. Провока провокационные, провокационные действия все равно были. Ну, какие приведите пример. Ну, какие? А, смотрите, допустим, а, перед тем, как, ну, я не знаю, там, вести войска, там, и начать специальную акцию, Россия объявила, да, признала независимость ЛНР и ДНР, ну и, соответственно, в виде помощи, да, ввела свои войска для защиты. То же самое сделали американцы в свое время, когда признали Албанию и вели войска в Югославии и стали победить. В Российской Федерации. Ну, смотрите, Югославия и Албания это совсем две разные ситуации, ну ладно. Смотрите, точнее, ситуация в Югославии и в Украине. Там же принималось решение в ООН, Российская Федерация, как один из тех участников, у которых есть вето, то есть проголосовать против и прекратить. Нет, Российская Федерация промолчала. Вот. То есть она, имея возможность остановить до момента начала, она промолчала. И... Давайте Давайте еще быть, не будем заниматься. Я, я вот не хочу это... даже обсуждать. Давайте посмотрим. Резолюция. А, я, ну, смотрю, я смотрю, смотрю, тут все сидят такие политики, историки, начинают смотреть резолюции что-то обсуждать. Я ну, не, не хочу этой заниматься. Не, ну, ну вы же утверждаете, так, что, так... что Россия проголосовала против. Зачем же вы тогда врете? Если у России, у которой была возможность проголосовать... смотрите, а, не, что я несу, бог ты мой, э, кто проголосовал э, против, ноль, кто воздержался, Китай, кто проголосовал за начало э, вот этой спецоперации в Югославии, Словения, Нидерланды, Намбия, Малайзия, Канада, Гамбия, Габон, Бразилия, Бахрейн, Аргентина, Франция, США, Великобритания и Россия. Они запроголосовали. Я думал, они воздержались, а они запроголосовали. Ну, вот и... только почему-то Примаков свой самолет развернул. Что, что вы сказали, пропала, С пропала чего пропала связь? Связь пропала, что Примаков. И что, что? Знаете, Примаков, Примаков такой был. Не понял, связь пропадает. Повторите еще раз. Примаков, знаете, кто такой был? Примаков, не, не знаю. Примаков. Примаков, не, не знаю, не знаю. Вот, а вы... Не, вы утверждаете, что Россия проголосовала против, хотя я смотрю на резолюцию, и она запроголосовала. Ну как это так? То есть вы сейчас вините не только Америку, но и Россию, что Россия поддержала операцию. Правильно? Вините Россию в том, что она поддержала. Россия не поддерживала. Не надо мне сейчас ну, рассказывать. Слушайте, вот после разговора. После разговора пишите, пишите после воляр, разговора воляр. резолюция ООН по поводу Югославии 1999 год и посмотрите. Ну как нет, если да. Но ну я посмотрю. Вам показать? По да, смотрю, там это, заготовочки заготовлены, да? Заготовлены, да? Смотрите, это же ваша тема Югославия, не моя. Я же ее не начинал. Нет, вы сравнили. Смотрите, нет? вы сперва еще сравнили. Я привел пример. Правильно, Правильно. Вы провели пример с утверждением. Вы провели пример с утверждением, что Америка была не права, вы что не она не начала там спецоперацию. Вы со скалекой Нет, нет, ваши больших... слова. Ситуация похожая была в Югославии. Вот когда-то начиналась спецоперация, и вы вините в этом США. Но почему-то вы не говорите о том, что Россия поддержала так же, хотя имела право заблокировать эту спецоперацию. Об этом мы почему-то промолчали. А Россия была против вот Югославии не надо вот путать. Российская Там, Федерация. Речи, когда, когда это поддерживали, речь не шла о военных бомбардировках Югославии и Косово и Бюкгара. А что Россия, не под... надо а что Россия поддерживала? Поддерживал, я не знаю, я не читал. Точно. Ну вы же говорите, что Россия была против бомбардировок. А что она поддержала тогда своим голосом за? Я понимаете? Я сейчас вам не могу сказать, что я не читал эту ситуацию. Понял, понял. Ну, поддержала, наверное, поддержала кота за я, я так понял, это Россия. Ну, а как еще я вам могу сказать это? Вы говорите, что вы против... Сказать, что... А вы, слушайте, вы хотите сказать, что Украина белая и пушистая во всех параметрах? По всем показателям, да? Украина как государство, таких как и Россия, Франция и другие государства, не могут быть, быть белые и пушистые. Есть какие-то решения политиков, которые управляют? Нет, я имею виду, что то, что происходит из слова на Украине, Украина вообще никак не виновата. То есть вы хотите сейчас оправдать войну в Украине? Нет, нет, нет. Я не то говорю. Я говорю, как вы считаете, что начало из слова на Украине, Украина никак не виновата в этом? Ваше да, мнение? Украина его не начинала, как я могу сейчас обвинить что это Украина? Ну, Украина же не нет, начинала. Вы понимаете, что начинать можно не начинать, но косвенно можно к этому быть причастным. Расскажите, в чем виновата Украина? Я послушаю, почему нет. нет я не, я не, говорю, что виновата. Я говорю, как вы считаете? Вы считаете, что Украина никак не причастна и ни в каком виде не виновата? Украина как не, вы считаете? Украина не виновата в том, что Россия напала на Украину. И не причастна. Так же само, как Грузия, Молдова, Чечня. Так же, само как а Финля... что вы... так же само, как Финляндия, да. когда на нее Советский Союз напал и отобрал у нее часть. Слушайте, я что-то вот этого: я в чат-бурят очень редко захожу, раз там, в три месяца, может быть, я часто слышу про Финляндию, про Польшу сидят такие псевдо-историки с заготовкой. А Польша вы... здесь причем. Причем здесь а? Польша? Польша здесь, причем. А. Ну, хочу понял, вы говорите о начале Второй мировой войны. Я понял. Нет. Нет. Вы, вы задаете мне вопрос, виновата ли Украина? Я говорю, Украина не виновата в том, что Россия на нее напала. Так, не не не... так же, как и не я виновата. Так же, как и не виновата. Я вам отвечу. Нет, я не. Нет, можете минутку? Ну да, говорите. Я не про то. Я когда начинаю с людьми общаться, с такими сидя, вот, почему-то почему начинают. Они начинают тянуть в историю. историю. И тянуть в историю именно вспоминает финскую войну, русско-финскую. А на нападение на Польшу, на Польшу, да, начало там. Вот. И почему-то почему постоянно, постоянно все пытается свести к этому. Нет, почему? почему? Смотрите, когда человек не понимает, что государство не может быть виновато в том, что другое государство на них напало и человек этого не понимает, нужно приводить примеры. Чечня не виновата в том, что Россия хотела ею владеть. То есть Россия хотела расширять свою геополитику. Россия вела Я туда чеч... танки. Вы путаете, вы путаете. Чечня входила в состав России. Не входила. А? Смотрите, Чечня входила в состав Советского Союза. Но Душа. в момент распада Советского Союза, согласно Конституции Советского Союза, вот эта Чечня имела право на самоопределение. То есть она имела а Почему уме... референдума? Почему У У референдума, которого не было? Потому что Россия пришла б... а людей. Какой референдум, нет, если не какой? Не было. Да какой референдум, а если а вы пришли и начали уб... людей? Вы пришли и начали людей. Ну Ни как? Ну смотрите, не Чечня делается. виновата в том, что она не провела референдумы. В, да? Гру... в чем виновата Грузия? А ну, в чем есть Грузия? Ну на Грузию же также же Россия напала. А да, Россия напала на напал Грузию, ну-ка скажите. 2008, 2008 год. 2008 год, да. когда начала притеснять Грузия начала притеснять Абхазию, да? А, вот в... То, в... Грузия говорить? виновата в том, что Россия пришла освобождать Абхазию. Не надо, Абхазия была еще до... до, до... Она не была составлена. Правильно, Грузия Абхазия являлась, является частью Грузии, это прописано в Конституции Грузии. Нет, Получается... Такого. Все, я понял. Грузия виновата в том, что она спровоцировала Абхазию, а Россия пришла их освобождать. Правильно. А, а еще что, что помимо Абхазии, что еще? Финны, получается, виноваты в том, что не поступили своей территории Советскому Союзу, Советский Союз пришел сделать буферную зону. А Украина виновата в том, что она воевала против, как вы говорите, ДНР и ЛНР, Россия пришла их туда освобождать. А Польша виновата в том, что не захотела отдавать свою часть Советскому Союзу. Вот как оно происходит. Получается Российская Федерация. Э, ради геополитики? Я уже... опять все свелось и так Так я пример привожу. Ответьте ну, мне, в чем, в, вен... в чем виновата Украина? Ответьте мне на вопрос. Вот в чем Украина виновата? Украина все виновата? Ну, ну украина, виновата? украина не, не захотела договариваться. Ну, скажем так. Э, о чем договариваться? Ну, ну о, о чем договариваться должна была? Ну, ну, я же ну, не знаю, это... Минские соглашения не выполняла, да? Подождите, ассамблея ООН, точнее миссия ОБСЕ и ассамблея, генеральная ассамблея ОБСЕ, все время говорила о том, что Российская Федерация не, не выполняет свои обязательства. Ни одного, ну, упом... вы ни, одного, да. ни одного упоминания за 8 лет, что Украина не выполняет свои обязательства. Да ладно? Боже, угу. блин, это Ангела Меркель сказала, что э, это... Ой, не Ангела Меркель, это как... Ну да, а, у меня Меркин, что минские соглашения это было уловка для России, да, чтобы а, отсрочить. Сейчас прочтем. Официально она это официально, официально заявила. заявила. Сейчас -то тогда посмотрим, что там говорил помощник Путина, который э, был участником трехсторонней контактной группы. Так, помощник Путина. Путина. Э, минские соглашения. Я просто не помню фамилию. Так бы сразу нашел. Сейчас. А Сурков! Сурков! Так, где это? Так, а, вот, журналист. Это вот Дрия Новости, коммерсант газета .ру, он давал интервью. Кто он был раньше? Сурков заявил так. Экс-помощник президента Российской Федерации Влад Владислав Сурков. Вопрос журналиста задают. Работая над Минским, Минскими соглашениями, вы исходили из того, что они должны быть выполнены? Ответ его нет. Он представлял Путина на трехсторонней контактной группе. Ну, с, с какой, какой стороны? Нет. Работая над Минскими соглашениями, то есть задают им вопрос, Российская Федерация нет. над ними работала, вы исходили из того, что они должны быть выполнены? Он отвечает, нет. То есть с какой с стороны? стороны? Со стороны российской, ему задают что? Он, он, а чего? он написано, представитель что? России! И что? Он сказал, может быть, что? что? Они не выполнены со стороны Украины. Вы понимаете, вы, вы, вы вырываете слова из Работая контекста. Работая над Минскими соглашениями, вы исходили из того, что они будут выполнены. Его ответа нет. Что это означало? Вы это вырванные слова из контекста. Давайте полностью прочту вам. Считаем полностью тогда. Первый вопрос. Год назад, за неделю до начала СВО, вы предсказали, что Россия расширит свои западные границы. Вы удовлетворены тем, как именно это сделано? Да. Считаете ли вы действия нашей армии эффективными? Да. Работая над Минскими соглашениями, вы исходили из того, что они должны быть выполнены? Нет. Нормализуется ли... В Образимом будущем отношения России и Запада. Да, пресс-секретарь президента Дмитрий Песков утверждает, что Россия надеялась на то, что Минское соглашение будут соблюдаться всеми сторонами. По его словам, Песеннис появляется только на финальных стадиях. Задают ему вопрос. Задают, что? Нам ничего что такого не говорится о том, что Россия их не выполняла. Ему задают вопрос говорит? прямой. Прямой вопрос по поводу России. Вот четыре вопроса журналистов. Все сходится к России. Вы знаете, вы там всегда слушаете какого-то Соболева, Скобееву, вырываете кон концы, из контекста слова. В чем виновата да, Украина? В чем? Хорошо. В чем, вы сети, в чем Украина виновата? Ну ответьте мне. Не выполняла Минские соглашения. Я могу сейчас открыть любую Ассамблею и прочесть, как Россию винят в том, что она продолжает. Не Вып... Выполняла, а да? Можно, У меня просто нечего. Давайте открою. Смотрите. Так, есть здесь, э, начинаем. Тбилисская декларация, Минская, Берлинская, Люксембургская, Бермегенская. Какую от, открыть? Давайте, не знаю, Люксембургскую откроем. Или другую какую-то. Да, вот, что, что хотите, откроем. Давайте откроем. Пишем здесь Россия. Так, миссия ОБСЕ призывает прекратить военные действия на востоке Украины, осуществить полный вывод крупнокалиберных орудий обеими сторонами, незамедлительно положить конец применению противопехотных мин и увеличить объем инвестиций в усилия по разминированию, обеспечить деоккупацию автономной республики Крым и города Севастополь, вывод российских вооруженных сил с украинской территории, всеобъемлющее урегулирование конфликта на основе полного выполнения минских соглашений, в частности, тех установленных Минскими соглашениями обязательств, которые не были выполнены Российской Федерацией. Каким образом? Минские соглашения подписали три стороны. Украина. Я понимаю, каким образом были не выполнены. Российская Федерация не, прекр... не прекратила за 8 лет спонсировать те... Что, в принципе, Но... можно найти в интернете. Что... Да можно вот так вот бла-бла-бла-бла-бла рассуждать. А толку никакого. Нет, вы, я вам отвечаю. Вы утверждаете, что Украина виновата в том, что не выполняла но минские соглашения. утверждаете, а готова, что? что Украина не выполняла минские соглашения. А ссылаетесь, на слова, с... могу, с... ссылаетесь на слова Уршулы фон дер Лейн, но забываете о том, что ваши представители заявляют о том, что... Минские соглашения не Вы сказали, что Уршула фон дер Ляйн там заявила, что Минские соглашения. Ангела Или Ангела Меркель, пускай она будет без разницы. Это же ваши слова. Аж почему вы забываете о том, что Российская Федерация нарушала Минские соглашения, не выполняя их? Федерация не, не нарушала Минские соглашения. Что-что? не Замат. нарушала Минский Союз. Назовите мне хотя бы одну декларацию, где не говорится о том, что Россия не нарушает. Да, Россия, все это самыми, да, сделаны? Почему российская... Ну, Федерация... это, знаете, Почему, российская... Почему российская... Федерация, зная о том, что все там про западные и Россию не нарушают, продолжает по сегодняшний день брать участие в этих заседаниях? Каких? Каких именно? Вон. Вон? Вон. Вон, она является членом Так она же про ее там никто не... Как-то у вас, знаете, ну, она является да. членом. А вы, а вы не смотрели ни одно заседание? ООН, когда она бракониция. Она является членом, но почему-то там говорят о том, что она не выполняет минские соглашения. А как же это А нет, это то. Вы смотрели хоть одну в это заседание? Не смотрел. О, да вообще придумывает факты, а ее никто не слушает и не Хочется. хочет слушать. Просто это, мимо ушей все пропускают. Это когда, это, как его там, Василий Небензя говорил о том, что Украина хочет отправить боевых комаров, а ее высмеяли, высмеяли Россию. И сказали, как, как эти, эти боевые комары должны определить на линии фронта, фронта украинские или российские военнослужащие. Вы бензи, не ж... ты а ты что, я, что, Включить вам, показать видео Василия а Небензи? Давайте, я включу вам, смотрите. Василий не бензо, бензо, э, грязная бомба, или как он говорил. Василий не бензя, или как его там, грязная бомба. Бомба. Это же на заседании он. А грязная бомба, почему, почему из грязная бомба? Смотрите. Потому что перед этим он рассказывал о том, что в Украине есть биолаборатория, где разрабатывают... Грязь. Перед этим, перед этим Включай. А я. Я уже все в, кучу, в, кучу, в кучу, Все в кучу, опять. Ну, включу, вам послушаете. Все. Не, я просто думаю, где взаимосвязь. Комары и грязная теме... Сейчас. Это... Даже запутался, коллеги. Одна и та же делегация созывает по той же теме эти заседания с ничтожным результатом. Так вот, я задаю вопрос. А что Совету Безопасности нечем больше заняться? Мы уже на протяжении долгого времени слушаем заявления Российской Федерации, но в очередной раз сегодня господин Эрба Докладчик подтвердил, что никаких доказательств и подкреплений этим заявлениям России не существует. Мы не можем подыгрывать этой проблемы просто потому, что Российская Федерация предпочитает выступать своими речами и искажает реальность. На наш взгляд, нет никакого нарушения со стороны Украины или Соединенных Штатов. Мы сегодня вновь выслушали многочисленные обвинения, в том числе о разных патогенах и о комарах. Интересно, как эти комары проводили бы различия между русскими и украинцами? Это, не Бензин говорит, да? Это его голос, да? Я запутался, коллеги. Чай включу, чай включу не Бензю, где он здесь говорит. Так... Где эти боевые бу... <свят> <свят> комары? <свят> Сейчас, секундочку. Думал, это так. так. Транспортирует заданный район контейнер с большим количеством комаров, переносчиков не способен выполнять поставленные перед ним задачи, в силу чего, цитирую, заболевание может быть... Нет, а, не да. а, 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 не а, а что мне хотите не так? А вот что не так Потому что не бензя приходил в течение четырех месяцев на заседание, валил вот эту... Но не сумел предоставить ни одного факта, что действительно где-то на территории Украины они увидели зафиксировали какой-то факт. То есть он приходил на заседание он читал вот это, то, что ему написали менеджеры, вот, но без доказательств. То есть эту тему уже Россия не обговаривает, потому что в это никто не поверил. А сама Россия даже фейковые какие-то доказательства не сумела предоставить. Ну а к чему все это я вам говорю о том, как можно верить России, если она приходит на ООН и заявляет вот эту вы говорите, там никто не хочет слушать там ни Бензю или представителей России на ООН. Так как можно слушать вот эту ну, вы, ну вот вы говорили, у нас в ООН никто не слушает. Хочется, ты... да, ваши слова пять минут назад. Россию никто не хочет слушать, когда она предоставляет доказательства. Как вот эту хуйню можно поверить? Ну как? Не, ну вы смотрите, ладно, хреном, с комарами. А когда там, там например, другие доказательства предоставляют? Ну какие давайте обсудим с вами эти доказательства. Какие именно? На что вы Не, называете? я, Не, Не, вот, вот смотрите, вот такой, такой пример был, да, вот И полгода назад или год я там с одним общался, он там хвастался, что Украина а, каким-то дроном поразила российский танкер нефтяной Черномор. Такое было?